коллеги, мы рады, что вы выбрали нашу... мы рады, что вы выбрали нашу секцию, нашу презентацию. И после того, как мы прослушали о том, каким образом будет планироваться стратегия развития образования в Одесской области, какие принципы развития, сферы образования закладываются в ближайшие десятилетия в нашем регионе я бы хотела сегодня представить мини такой уже реализовавшийся контекст сотрудничества в рамках маленького проекта. И мы горды тем, что нам удалось консолидировать усилия в этом проекте непосредственно школы, непосредственно науки высших учебных заведений. Мы нашли грантодателя, это международные организации Евросоюза. Это проект «Темпус Тасиса». И мы сегодня смогли выйти на уровень того, что презентуем, уже готовы презентовать вам результаты работы по новым инновационным образовательным технологиям. Я сегодня хотела бы сделать акцент на том, что весь контекст мероприятия, которое проводится здесь, он, наверное, ориентирован больше на нейропсихопедагогические инновационные технологии и проекты. Потому что изменяя среду, изменяя нас с вами самих в этом контексте, изменяя наших детей или пытаясь на них каким-то образом по-другому влиять и оценивать их, мы все равно сталкиваемся с тремя... Позициями. Это нейро, их возможности, это психика ихняя и наши с вами педагогические инновации и инновации. Поэтому э, мы очень горды тем, что мы нашли друг друга. Мы это университет, и мы это э, школа Мрия, которая поверила э, в проект Инновест, которая согласилась на своей базе реализовать. И сегодня э, у нас много инструментов ну, различных инновационных, но мы вам хотим сегодня презентовать метод Таматис, который реально внедрён в практику работы школы Мрия, и сегодня не только я, но и вся команда, которая вместе со мной, мы сегодня сможем вам презентовать некоторые аспекты, возможности использования метода Таматис в практике работы как учителя так и психологической службы, которая сопровождает учебно-воспитательный процесс в школе. Кто такой Альфред Томатис и что это за метод? Если вы наберете в гугле метод Томатис, вы обязательно познакомитесь с этим удивительным французом, который вывел три базовых закона Томатиса. И самый главный из этих законов, на мой взгляд, это закон первый Голод сможет воспроизводить только то, что слышит ухом. И здесь э, большая проблема уч организации учебного процесса в школе ⁇ это то, что большинство наших детей не умеют, они слышат, но они не умеют слушать. И практически большая часть коммуникаций, которую мы пытаемся с вами выстраивать в учебном процессе, она утрачивается, информация не доходит до потребителя, то есть до нашего школьника. Здесь мы, я хотела бы обратить ваше внимание на то, что э, использование метода Томатиз позволяет нам с вами э, улучшить процесс слушания и происходит воздействие на четыре базовые, я вам дальше и покажу э, баз, сферы развития ребенка. Это сфера э, двигательная, это сфера когнитивная, это сфера эмоциональная и это сфера нейропсихическая, мы говорим об активизации нейропсихических психических процессов в, в, коре, в частности в коре головного мозга. Я хочу сразу сказать о том, что акцент нами ну это мы пропустим вот условно я представила вам возможности воздействия через слуховой канал. Верну вас к этой к этому слайду, потому что казалось бы такой орган как ухо которому мало кто из нас уделяет э, очень серьезное внимание да, использование этого нашего органа в учебном процессе. Оказывается, что э, он как раз и является основным источником э, активизации интеллектуального и эмоционального потенциала нашего ребенка. Через, именно через слуховой анализатор мы с вами можем достигать и изменять многие психофизические процессы у ребенка. Я основные функции, на которые хотелось бы обратить ваше внимание, на что мы можем воздействовать, используя этот метод. Главное из них, и мы сегодня работаем именно в этих направлениях, это лингвистическая интеграция. В школе МРИА запущен новая методика обучения иностранному языку методом Томатиз Чуть дальше мы в деталях расскажем, что это такое. Слушание как активный процесс. Здесь работа идет в основном с гиперактивными детьми, дети, у которых нарушены процессы внимания, запоминания и так далее. То есть мы очень можем, имеем возможности воздействовать на них через э, методику томатизма. Э, я пропущу, э, да, вот здесь хотелось бы обратить ваше внимание, что это исследования, проведенные э, европейцами, американцами, которые позволяют нам с вами констатировать возможности влияния на организм человека различных э, музыкальных инструментов. На чем основан метод Томатис? Доктор Альфред Томатис, долгое время разрабатывая свою методику и технологию, выбрал, э, спе разработал специальные наушники. Здесь э, одни из них э, представлены. Э, отличаются они тем, что это не просто наушники, эти наушники имеют костную проводимость, мы слышим с вами не только ушами, но и костями. И на наше удивление костями мы слышим быстрее, чем ушами. То есть поток информации, вот я сейчас с вами говорю, первая волна информационная, она касается наших костей, нашего, э, так скажем, тела. И только потом через слуховой анализатор они э, ну, достигают да, коры головного мозга. Поэтому, использование метода томатис – это специальные наушники, костные, которые имеют, вот тут видите, эту подушечку костной проводимости. Для того, чтобы мы работали не вслепую, это обязательное условие, потому что мы сегодня столкнулись и с такими ушлыми, так скажем, предпринимателями в этой сфере, когда учителя, логопеды просто берут наушники Симмонс, предлагают музыку Моцарта, Григорианское пение, это те произведения, которые закладываются в программу прослушивания, и говорят родителям о том, что они пользуются методом томатис. Пожалуйста, имейте это в виду или учитывайте, что эффекта томатиса, то, о чем было на втором слайде, вы достичь не сможете, потому что эффект томатиса – возникает только в результате одновременного воздействия и регуляции потока слуховой э, с, э, звука через костную и через э, слуховую проводимость. Это очень сложный процесс, на специальных тренинговых занятиях мы, если вы захотите, мы вас можем э, обучить, учителя школы Мри могут с вами поделиться тем опытом, который у них уже есть. Далее хочу обратить ваше внимание, что мы не работаем вслепую, есть аудиометр. И аудиометр позволяет, у Таматиса было такое высказывание, степень открытости уха. Да, мы говорим, дети говорят, что мы будем делать. Мы говорим, мы будем открывать ухо. И для того, чтобы понимать, насколько у ребенка ухо открыто, насколько у него есть проблемы да, с восприятием звука. Позволяет нам вот этот вот аудиометр и результат такого тестирования называется тест томатиса или тест методом томатиса. Он дает потрясающие, ну, наверное, вы, кто проходил этот тест, видели и знают, что мы, мы можем увидеть информацию в шести параметрах, которые не дает ни один психологический тест. Мы даже видим особенности физического развития ребенка, мы видим особенности когнитивного развития ребенка и мы видим особенности эмоционального развития в трех уровнях. Кроме того, хочу показать вам те нозологии, с которыми можно работать, используя метод автоматизма. Это беременные женщины, музыканты, певцы, актеры, открытие уха, работа с детьми, которые в общем-то, занимаются музыкой, талантливые дети, вы можете пользоваться методом Томати. Спортсмены, те, у кого специализация в школе, именно спортивная подготовка, спортивные школы. Дошкольные учреждения. Акцент делается на речевой подготовке и на подготовке детей с особыми э, образовательными, так скажем, потребностями. Школьники. Особо хочу обратить ваше внимание на сегодняшний... Вот, практика показала, что большинство Детей не могут работать с информацией, то есть происходит, на, утрачиваются навыки обработки тех информационных потоков, которыми им поступают. Изучение иностранных языков я уже сказала. Топ-менеджеры. У нас очень большой опыт работы с топ-менеджерами. И в частности, это дает тоже очень хорошие результаты, особенно когда мы выстраиваем концепты развития образовательных систем, бизнесов и, и так далее. Ну и, конечно, нас интересуют с вами пациенты, потому что сфера инклюзивного образования, откуда в рамках проекта Иновес, с которым мы работали, позволяет нам также работать с детьми, у которых есть особые образовательные потребности. И сегодня мы э, горды теми результатами, которые, в общем-то, получаем э, в результате использования этого метода. Люди с эмоциональными, дети проблемами. Я буду щелкать, потом презентацию можете забрать. Э, с нарушениями слуха. Э, ну, у нас нет опыта работы с детьми с полной глухотой. У кого имплантанты мы тоже пока не берем. У нас нету в команде врачей, которые бы нам позволили это делать, а само, само, так скажем, само, самолечением, саморазвитием мы не заниматься не хотим. Дети с аутизмом. Очень хороший опыт работы, использования данного метода в работе с детьми с аутичным спектром. Пациенты с ДЦП. Это тоже клиенты, которые работая с которыми мы используем этот метод. СДВГ с синдромом Дауна. Хочу вам сказать, что была девочка 11 лет, вообще не говорящая. После пятого прослушивания ребенок впервые сказал слово «слоги», составил три слога, и он сказал «мама». Это, это это было большое достижение в рамках вот прослушивания э, этих наушников. Задержка речи в основном доминирующим у нас э, с этой программой, конечно, работают дошкольных школьных учреждениях логопеды. С, и хочу вам показать э, спектр, почему именно иностранные языки были выбраны школой МРи как приоритетное направление в подготовке детей. Мы знаем о том, что все языки мира расположены в определенном диапазоне частот, и очень часто, видите, русский и украинский язык не совпадают с диапазоном восприятия английского. И мы говорим, сколько они учим иностранный язык, все равно его не выучить не можем. Дело в том, что наше ухо просто не готово к восприятию звуковых частот, в рамках которых э, идет коммуникация на английском языке. Метод Damatis позволяет нам диагностировать степень открытости уха ребенка, проводить терапию и открывать ему ухо на изучение того языка, которое э, необходимо. Мифы о языке, э, в общем-то, они есть, я на них не буду акцентировать внимание. Коллеги, я хотела бы вам также презентовать полный комплекс материалов по работе в классе или по работе учителя в инклюзивной школе. Эти материалы были подготовлены совместно с 12 университетами Испании, Швеции, Германии, Украины, Белоруссии и Молдовы. На мой взгляд, это уникальный материал сегодня на территории Украины именно в методике организации преподавания в школах инклюзивного типа. Мы к инклюзии относим не только детей, я уже завершила, не только детей с особенными потребностями, талантливые дети, это тоже инклюзия. Дети э, иностранцы это тоже инклюзия. Дети-переселенцы, это тоже инклюзия. И вот... Мы вас приглашаем к сотрудничеству, к развитию этих программ. Если у вас вызвал интерес опыт работы школы МРИ, а мы готовы с вами встречаться, проводить совместные учебные тренинговые программы и делиться тем опытом, который есть у нас сегодня. Спасибо. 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 Уважаемые да, коллеги, а мы да, идем с да, размещением на 12 минут. Через несколько минут мы начнем следующую, если Марина хотела что-то сказать. Если у вас есть желание, вы можете... Я хотела дать себя по спикеру. Да, хорошо. Тут еще вопросы были к спикеру. Пока спикер да. не убежал. Да. да, да, да. сейчас ну. Те из вас, кто захотят да -да -да. более подробно послушать, можно будет, вот мы взяли с собой оборудование, вы можете послушать произведения Моцарта, мы вам принесли. Уникальная программа «Голос мамы», когда мы записываем маму, и на последнем этапе реабилитации, особенно в работе с детьми с особыми образовательными потребностями, есть программа «Голос мамы». Обработка голоса мамы позволяет ребенку попасть в этап внутриутробного развития. Это 9000 герц звуковой частоты, и к этой программе добавляется «Мамина молитва». Уникальная программа, у нас есть вот опыт уже применения этих программ, и результаты нас очень радуют. И я сегодня э, низко кланяюсь в школе МРИА, что они поверили ученым, они дали нам шанс э, вот в этой совместной э, работе э, реализовать и поверить в то, что ученые занимаются не только тем, что что-то пишут или читают лекции, они также готовы быть рядом с вами, э, реализовывать те интересные инновации, которые есть сегодня на рынке образования. Мы попросим Светлану Константиновну, может быть, ближе к кофе-брейку по после следующего да, доклада, чтобы мы могли будем... что сделать демонстрацию. У меня просьба, если есть вопросы, которые вы сейчас хотите задать, три вопроса, пожалуйста, сейчас или все остальное уже не... А, да, пожалуйста, вопросы. А, вот вы сказали о мифах, э, да. а первое я успела посмотреть, чем раньше, тем лучше. Хотя бы два слова. Вот, а, миф о том, Спасибо. что чем раньше вы начинаете изучать язык, тем быстрее вы его выучите, это на самом деле миф. Он никакой научной базы под собой не имеет. Реальное освоение иностранного языка у ребенка наступает только к периоду полного освоения собственного родного языка. Когда у него появляется матрица родного языка, языком матери, на котором он начинает усваивать элементарные модели коммуникации, дальше уже появляется второй язык. Чем больше мы пытаемся ребенку дать язык с двух лет, с трех лет, а то и с пеленок и, и так далее, мы практически с вами лишаем его возможности настраивать свой слуховой канал на те звуковые частоты, в котором, того общества, в котором он будет находиться и жить. Спасибо. Еще вопросы? Кто если не, если да нет, нет, нет вопросов, так, я предлагаю демонстрацию сделать, а может быть, и сейчас, а после следующего следующий пожалуйста. А Надя, послушайте, потому что я только и прощаюсь. Можно вашу полную презентацию вести, Можно по. На базе школы Мрия мы можем для вас провести дни, презентацию, а, а, обмен опытом работы, семинар. А вы а есть в иншен начальный запад в Одессе? Это может быть? Или вы на базе школы Мрия? Нет, мы працюємо с открытым опытом работы. Проекты на место до 15 -го. 2016 року ми завершаємо саме проєкт і для нас було дуже важливим, що імплементація результатів проєкту знайшла вона, вона, вона Ваша презентація, має бюджетну основу чи ні? все залежить від того, що ви е мала, будете намагатися з цим робити. Якщо ви це будете впроваджувати, це потребує спеціального навчання і